Аркадий Застырец. Я почитаю стихи из своей новой книги «Изображая Чкалова». Чудо. Надейся на чудо, священник сказал, но доктор ученый ему возражал. Чудес не бывает, чудес не бывает. И губы в гранитную ниточку сжал. Недолго дрались их во мне голоса, я докторский мрак одолел в полчаса. Конечно же, чудо и не было б чудом, когда бы бывали у нас чудеса. Утес. Тихо морем берег сносит, в соль смывает не спеша. А навстреч то рака бросит, то медузу, то ерша. Нежный шелест вод прибрежных, визг и смех издалека. Отступает строй мятежных из-под лобья и с виска. Вот одни и вдруг другие, волны моря и людей, чьи тела полуногие, полны радостных идей. Ты и то, хоть неподвижен, и в песок белесый врос, приходящ и корнем сближен с прахом каменный утес. Ходом времени под лунным свален будешь, но пока подставляешь плечи юным для отважного прыжка. Сибирское море. Ах, понятная даль, академ городка, только юности жаль, да и жизнь коротка. Отдаем и взамен ничего не берем. Лаборант, супермен, за углом космодром. Яшин круче Пеле, в полной радуге лиц не найти на земле краше наших девиц. Даже те, что глядят через колбы стекло, не вмещаются в ряд. Дай хоть каждый весло, коммунизма леса, легковесный каркас, но в воде паруса в приполуденный час. Поднимаюсь бегом на знакомый этаж, да и вниз босиком с волейболом на пляж. Море пресного бег, рукотворная ширь, жалко лето не век. Сдох и высох мизгирь, но ракеты летят, ускоритель гудит, и забыт Герострат, и никто не забыт. Железо или зарево, по нотам, зная звук сквозь дерево и марево, и под гору без рук в чужой портрет пикировать, разинув юный рот, и Пушкина цитировать от дома до ворот с девчоночьими визгами и смехом в разнобой, весны облиты брызгами, довольные собой, изображая Чкалова на крыльях под мостом. Великое из малого в потоке золотом могли бы до Америки с крестом и без креста на довоенном велике и в шлеме от винта. Дворовая. Я дворовый зверек, не бесстрашен, но зайца храбрее. Вот как ветер лечу по забору пожарной гряде и по пояс хожу за рудой в разъяренном пырее, по колено в крови и гудроне, по горло в воде. Под стеклом у меня золотые зарыты секреты. Мусульманин, цыган и еврей в батальоне моем, оттого и свободны, и песенки наши не спеты, что по-русски мы хором за разные песни не поем, кормим лошадь травой или хлебом, коли не без хлеба. Ах, хабиби ты мой, кадерле я в кеме мехабек, все в песке до земле, а с устатку в открытое небо поглядим и видать, в облаках-то летит человек, и ни камнем его из рогатки, ни серой с болтами не достанешь никак, из тугой синевы не собьешь. Может, он самолет или шмель над густыми цветами, где лежишь от жары, ни любви,
ни потери не ждешь. Ньюфаундленд. Утопи ты свои корабли в этих водах слепых и угрюмых. Не бросай якорей, не юли, не ищи себе ценного в трюмах. Сухари и разбавленный ром, кипы черного мокрого джута, утопи их под звездным крестом, удиви своего баламута. Все на дно вместе с гневом твоим, как комар полуночный писклявым, не суди, будто сам не судим. Хватит плавать маршрутом корявым, снова солнце с луной потеряв, что ты делаешь там с парусами? Ты не лев, и тем паче не прав, и дрейфуешь на запад частями. Утопи все мосты и труды, и в хромой протекающей шлюпке правь туда без еды и воды, где границы морозные хрупки, и звенят одиноко слова, повисая в белесом просторе. Правь туда, где надежда мертва, и свинцово открытое море. Только там и увидишь свою, как нигде невозможно яснее, только там, на отвесном краю, в темноте и во льду цепенея. Давай о Китае, я верю в пекинское утро, где солнце касается светом изогнутых крыш. Ну ладно, я не был, мне снилось, как будто. Такое бывает, все видишь, как будто не спишь. И видишь, и дышишь, и гонишь полночную змейку на небо, а небо такую грозит синевой, что крепко берешь на балконе железную лейку и льешь, поливаешь фиалку, пион или левкой. Давай о Китае. С рассветом спешат на работу борцы, водоносы и дворник с лохматой метлой. Забудем про Гамбург, давай по пекинскому счету столкнем и оценим шмеля с неусыпной пчелой. Давай о Китае, на памяти смерть обреченный. Зачем на земле мы короче дождя и травы? Кровавому цвету границу рисует зеленый. И медленно пасть разевают бетонные львы. Если уходишь, если надел и шнуруешь свои башмаки, а разговор продолжаешь, но вот он, порог. Ночи и ветру, и времени в нас вопреки надо идти. И в прихожей теперь эпилог. Долгие проводы в долгих слезах сокращай. Если твой плащ прошуршит на прощание так, точно порывистым шепотом скажет «прощай», значит, пора, значит, вышел тебе оверштаг. Впрочем, и это надежда на новое, самообман. Просто пора, просто весь израсходован свет. Три папиросы и спички засунешь в карман, где еще медь и на поезд картонный билет. Просто пора, сколько можно в прихожей стоять. Вот и часы шестеренками в рельсы стучат. Может, успеешь в смущении нас приобнять, и, угасая, в подъезде шаги отзвучат. Хлопнет тугая к пружине прибитая дверь, снегом повеет, и ключ повернется в замке. Может, и встретимся. Веришь? А, впрочем, не верь. В гору дорога, и лучше шагать налегке. Канун воскресенья. Все, в общем, как прежде, обычно, как было не раз и всегда. Безверие нагло и зычно слетается на провода. По новой Содом и Гоморра кошмару не видно конца. Рвет горло безумное свора во имя золотого тельца. Взрывчатка не чувствует боли, не знает смертельных обид.
Но что-то в весеннем раздоле на дым не похоже дымит, собрание в омуте тихом готовит последний мятеж. Набат раскачался над лихом, не встать ему спящему где ж. И время идет не по мере, и небо не то, что вчера, четвертые сутки в пещере. Пора тебе, Лазарь, пора. Соколиная охота. Ловля с соколом дрозда, толстая перчатка, птичий глаз острей гвоздя в роковом кресте. Ветром перья теребит солнечная хватка и тревожный бубенец на рябом хвосте. Горны трубы над травой, золотые сети, дева пламя на коне, перебранка псов, чистый воздух и на том, и на этом свете. Отворяя поутру, прогремел засов. Ну ж, ловчий, поспешай, весело без шапки. Сзади вьется япанча морем грозовым, серый кролик на руках у моей арабки, а у рощи над рекой стынет белый дым. Ловля с соколом дрозда и желанье взглядом, долгим летом на огонь до смерти летим, упиваемся любви и надежды ядом. Каждый думает, ничто, выйду невредим, каждый верит, что земля мягче теплой ночи, и поводья отпустив, дышит на износ. Только жизнь охоты всей на версту короче, даже рысью не длинней, чем на веслах плес. Империя. В 43-м, Господи, дивная земля, санаторий, госпиталь от нарком угля, арка триумфальная кремовых ворот, зелень беспечальная, не во рву осот, пальмы да магнолии, алый олеандр, тут уж не до боли, и гипсовый скафандр, тут уж не до пламени, за худой спиной, не до рева в памяти птицы ледяной, крипта безымянная впрок возведена, бронзово-фонтанная воину жена, Сталин, Жуков, Берия, про войну кино. Здесь у нас империя, на море окно, терапевты, травницы, сестры, повара, всесоюзной здравницы, небеса с утра, прахом окаянные, пехом на Берлин, затянули сорванные зубчатых руин. Здесь у нас империя, снова поднялись, лотос, криптомерия, тис да кипарис. Кредо. Веришь крепче, что выигрыш, это верю. Уступаешь ревущему в спину ветру, ты уже и на треть не подобен зверю, не подвластен стене и стальному метру, и теряя контур своей фигуры, неуверенный, что приближаешься к дому, и при виде вражеской амбразуры не относишься ко времени по-другому, расточитель минуты других единиц эфемерных, увлеченный движением напрочь лишенным счета из квадратов размеренных смертных скверных, кончиком пальца пробуешь воду полета, хотя бы так, отчаянную мечтою, если иначе, пока тебе невозможно, по канату, натянутому над водою, только снизу кажется, что осторожно, осторожничать поздно, бояться неинтересно, остановка противна, как кожа удава, бытие в телесном становится тесно, шепот ангела переходит в пение справа. Зет идет по мосту. Зет идет по мосту над железнодорожным путем. Пахнет долгий июнь криозотом, сиренью и хлебом. Непонятно при том, ни зачем это все, ни о чем, только хлеб и рифмуется с наспех распаханным небом. Не остаться, увы, до заката в рассвете шестом. Если вечером дождь, то в дожде не дано раствориться. Зет идет по мосту, а пролеты горят серебром, и на северный полюс уводит болтов вереница. Зет идет по мосту, и предчувствием радости жив, может, той,
что родится душой в отпускном самолете, или дочку на вдохе на шею себе посадив, по земле побежать точно нету ни боли, ни плоти. Впрочем, он в темноте, хоть и ясен безоблачный день, далеко ль до греха, если света не знаешь разгадку, зэт идет по мосту, а его отнесенная тень, незаметная низом по рельсам, идет на посадку. Август 65-го. Стала в канаве вода, налила ливнем в июле. Нет во дворе тишины, всюду живое шумит. Носятся крики и смех, пчел полосатые пули, в клумбы махровом цвету, шмелище тоже не спит. Страшно качели скрипят, кто-то фанеру ножовкой, вдруг грабертину запел. Господи, как тут тепло, плиточкой бряк об асфальт, классика девочки ловкой, сява заводит мопед, мяч разбивает стекло. Еду, качусь и лечу, прячусь, бегу и стреляю. В кровлю рябого стола гулко стучит домино. Мама, еще не темно, можно пока погуляю? Ну его, это кино, можно, пока не темно. Скандинавский узел. Станешь от пропасти зимней в единственном шаге, нежишь надежду в морозной горсти перепелка. Где-то на западе дышит свинцом Копенгаген, где-то над крышами тени собаки и волка, свистом разбойным пронзая преддверие стужи, страх обращает дыхание в острую льдину, завистью все несмертельной, куражась и вьюжась, с подлой улыбкой врачебную тянет резину. Викинги, что ли, мерещась в тумане обрыва, справа и слева несущие числа и весла, режут носами звериными воды залива. Где-то у них за спиной разгорается Осло, их предводитель свирепый и рыжеволосый, в синих наколках по облаку голого торса, воздуху в грудь набирает, какие вопросы? Утлый расцвет заливает огни Гельсингфорса. Скоро зима, эти два неразборчивых слова, где-то по борту янтарной начертишь смолою, вот и готово, все к бою по новой готово, сковано сердцем и сшито железной иглою. Отмечен. А затмечен на фото. Играю на арфе для рыб. На пологом песке позади остывает кострище. Струны медные быть золотыми могли б. И звучали бы, наверное, тогда веселее и чище. Но какие уж есть от небесных разладов и волн, по земле пробегающих времени яростной дрожью. И эол из меня никудышный, и гол, как сокол, но тащился всегда в бурелом, в тишину бездорожью, опускался младенцем в душистый огонь череды, поднимался звездою над талым весны котлованом и скрывался в своем от греха, от беды и воды, окликающий с моря и в полдень смертельным туманом. А затмечен на фото, безвиден, нелеп и тягуч, но еще погодите, 2-3 невесомых мгновения, и в меня из-за тучи ударит несолнечный луч, превращающий плоть в реактивного сопла свечений. Дай мне лодку твою, лепесток, чтобы плыть уже впрямь наяву по Свердловской реке на восток, в дорождение тьму мураву, где лишь брежет полуденный сад, да из сорванных длинных минут одуванчиков выдавив яд,
Мне венец на макушку плетут, стебелек, обреченный ножу, выбирают и тянут из всех. Что за девушки? Не разгляжу. Слышу разве что шепот и смех. Малахит, родонит, бирюза, ни гроза не страшна, ни змея. У одной голубые глаза. Эта девушка, мама моя. Лисица. Идет лисица по лесу, от холода дрожит, а в ближнем уже космосе летит метеорит. Идет лисица, щурится, в глаза ей дует лед, мечтается так курица, а что-то в яве ждет. Она, бедняжка, мается, не знает, что над ней метеорит вращается все ближе и видней. Вот-вот и тьма расступится, в метельный полумрак метеорит втулупится, вонзится кое-как. Свечою смертоносную, вдыхая кислород, на землю рухнет костную, взорвется и пробьет, и, может быть, с лисицею покончит он тогда. Лисица станет птицею, как феникс навсегда, взовьется, как немыслимый, неопалимый куст, и, вздрогнув, мимо выстрелит под каменный тунгус. Вечер на Вайнера. Вечер на улице Вайнера, в царстве гастронома. Маленький, в шубе, валенках, метров 700 от дома, плачу, сижу на санках, подле колонны мраморной, омутом окаянный, кинутый даже мамой. Люди вокруг пугаются, стали вокруг, склоняются. Чей я узнать пытаются, я же не помню адреса. Страшно мне, страшно, мочи нет. Бабушка где-то в очередь стала, и ей неведомо, что я устроил. Бедная, ужас по нарастающей, с кашицей снега тающей. И, наконец, в забвении, взрывом несет мгновение. 40 бисквитов веером, докторской вес с обрезками. Рыба ползет по дереву мокрой стены облезлой. Кофе при нас помолотый, сыра кусок порезанный. Денег советских золота, рублик летит железный, сахар, сигары, Куба, да, 60-х зареву, бабушка прилетит сюда, где уже вечность я реву, волком, белугой, птицею, смертным убитый вымыслом. Кто-то зовет милицию, чтобы не все тут вынесло, и, наконец, под звездами или снежинок искрами катим домой, не поздно, нет, просто темнеет быстро. Ну, давайте еще одно, последнее. Учебные сны. Все сновидения полны искусственного света. Всегда октябрь и первый снег за пепельным окном. Табачной горечью налит дух университета. И Лойфман мучает поток премудрым бубнежом. И сквозь начальный полумрак пробраться – вот задача. Мы все марксисты, это да, но смерти все равно. Стоит лопатками к стене и ничего не знача. А значить, братцы, здесь у нас надежно все должно. И длится бесконечный спор, а нет, не бесконечный. Конец ему кладет стакан крепленого вина. И смерть, конечно же, и смерть прими издох беспечный. Едва забрежет утро, что б ни значила она. А впрочем, нет, постой, постой, ни денег, ни товару. Давай сегодня отдохнем от пьяной болтовни. Мы лучше к Когану с тобой на третью сходим пару. Во сне не гаснут фонарей прохладные огни. Спасибо.